Зараз будемо спілкуватися скайпом з Юлією Горбуновою. Це правозахисниця з Human Rights Watch. Ми будемо говорити про порушення прав людини у зоні антитерористичної операції у слов'янську. Юлія, вітаю вас. Ви чуєте мене? Здравствуйте, я вас слышу. Юлія, розкажіть, будь ласка, я так розумію, що Human Rights Watch моніторили ситуацію, яка там зараз в зоні антитерористичної операції, зокрема у слов'янську інших містах. Розкажіть про якісь, про якісь резюме, може, про якісь, якісь речі, факти, цифри і найбільш кричущі випадки. Ви знаєте, ми займались в більшої степені моніторингом ситуації на востокі України. И моя коллега в частности была в, на Востоке на прошлой неделе, вот только что вернулась, и в основном фокусировалась на предполагаемых нарушениях со стороны украинских военных, в частности в городе Красный Лиман, где произошел обстрел больницы в ходе которого погиб врач-хирург. И врачи, которые в больнице были, после этого сказали мои коллеги, что обстрел производился потому, что украинские военные подозревали, что внутри находятся сепаратисты, в то время как сепаратистов там не было. Вот этот, в частности, инцидент, который она довольно пристально... Изучала именно в связи с тем, что Human Rights Watch рассматривает то, что происходит сейчас на востоке Украины, как вооруженный конфликт не международного характера, внутренний вооруженный конфликт. То есть здесь применимы нормы международного гуманитарного права, в частности о том, что не допускается атаки недискриминационного характера против объектов, в которых может находиться гражданское население. Это школы, больницы, обеими сторонами. Что касается дополнительных нарушений со стороны сепаратистов, мы призываем сейчас очень много информации о людях, которые были захвачены в плен, которые сепаратисты держали в Славянске и продолжают удерживать в Луганске. Это больше сотни людей, у нас нет конкретных цифр, но мы надеемся, что будет очень тщательное расследование проведено по каждому такому случаю, когда люди были похищены, незаконно удерживались, к некоторым применялись недозволительные обращения, вплоть до пыток со стороны повстанцев, сепаратистов. Да, Юлия, спасибо. Мне просто подсказали, что это российская организация, и вы занимаете нейтралитет, нейтральную позицию и пытаетесь действительно рассматривать, э, из каких, со всех сторон, с обоих сторон смотреть на ситуацию. Правильно я понимаю? Совершенно верно, только мы не российская организация, мы организация международная, у нас офисы в более 90 странах мира, представительство, просто представительство, которое работает по Украине, находится в Москве, но мы не, не российская организация, а международная. Еще одно исследование, которое сейчас я провожу, это ситуация с перемещенными лицами в Украине, то есть это людьми, которые вынуждены были уехать из зоны конфликта и уехать из Крыма. В основном крымские татары, активисты, а также люди, которые по политическим убеждениям не желают принимать российское гражданство, либо не чувствуют себя в безопасности в Крыму после того, как произошла незаконная аннексия Крыма России. И я сейчас готовлю к выпуску как раз исследование на тему того каким образом эти люди которые вынуждены были уехать сейчас живут какие сложности они испытывают и какие шаги следует предпринять чтобы им помочь юля скажите пожалуйста была ли зафиксирована российская техника там на территории то есть ту технику которую можно распознать как российскую? Вы знаете, я не могу ответить на этот вопрос, потому что, как я уже упомянула, моя коллега была там на прошлой неделе, и от нее я не слышала, чтобы она видела российскую технику, поэтому мы, мы подтверждений этому не видели. Скажите, пожалуйста, по поводу похищения людей, есть ли у вас свои данные о том, сколько сейчас находится, потому что мы имеем данные с украинской стороны, сколько находится людей сейчас на данный момент в плену одной стороны, второй стороны, может быть, вместе? Однозначно десятки людей, у нас нет точной цифры, однозначно десятки людей со стороны сепаратистов продолжают удерживаться в плену. Что касается украинских властей, мы не уверены в конкретных цифрах, но есть случаи, о которых мы писали, когда люди до сих пор неизвестно, где они находятся, но статистики у нас такой нет. Скажите, пожалуйста, вы как организация, которая международная организация, офис находится в Москве. Скажите, пожалуйста, чувствуете ли вы какое-то давление, возможно, со стороны российских властей или организаций, когда вы проводите свои исследования? Вы знаете, давление, которое мы чувствуем, это это даже не давление, это просто невероятного уровня информационная война, пропагандистская война, которая ведется, к сожалению, в очень большой степени российскими средствами массовой информации, российскими журналистами, из-за которых потом очень стыдно приезжать в Украину и говорить с людьми, потому что это приводит только к тому, что это подливает масло в огонь. И ситуация это не просто искажение информации, это просто открытое перевирание информации, не имеющее ничего общего с журналистикой. И из-за этого возникает сложности работы в Украине, потому что уровень недоверия к российским правозащитникам, журналистам, общественным деятелям очень высок и заслуженно высок именно из-за того, что э, именно из-за этой э, информационной пропаганды и вранья, которая продолжает литься с кранов э, э, российских и со страниц российских э, СМИ. Вот. Это, пожалуй, основная э, Проблема, которая очень затрудняет нашу работу, работу других моих коллег, которые стараются просто объективно показать ситуацию обе стороны конфликта, как правозащитники, как журналисты, которые этим занимаются профессионально. Юля, скажите, пожалуйста, насколько вам, вашим представителям организации и вообще людям, которые, скажем так, ну, ни, ни на какой из сторон тяжело работать там вот в зоне антитеррористической операции, как вас воспринимает одна сторона, другая сторона, помогают ли вам? То есть люди, ваши представители, которые приезжают именно в зону конфликта? Ну, поскольку мы международная организация, мы стараемся тесно сотрудничать с. С международными организациями, которые уже там находятся и находятся постоянно. Это представительство Верховного комиссариата по правам человека, которые, представители которого есть в Донецке, это представитель международного Красного Креста. То есть сложности есть просто в том, что очень затруднен доступ в некоторые места вот до 5 июля, собственно, невозможно было как вам известно, попасть в Славянск, и невозможно было понять, что там происходит, и попасть хотя бы в те места, где содержались люди в плену и так далее, то есть увидеть все это своими глазами, что невероятно важно для объективного понимания ситуации. То есть обычные сложности работы в зоне военных действий, скажем так. Спасибо вам большое, Юлия, что рассказали нам о вашей работе. Она важна, мы обязательно будем показывать. Нам тоже нужно мониторить, что там происходит. Спасибо, что пообщались с Роматким Тулбачем. Спасибо.